Ленур Веліляєв, художник, народився у 1987 році. В сім'ї кримських татарів в Узбекистані. У 1995 році сім'я повернулася до Криму. Там майбутній художник закінчив художню школу. Потім було кримське художнє училище імені Самокіша – відділення живопис, а після і Харківська художня академія дизайну і мистецтв спеціальність станковий живопис. Зараз Ленур живе і працює у Харкові. Бере участь у всіляких виставках, у тому числі. Із закордонних його роботи зберігаються в приватних колекціях, музеях, галереях України та за кордоном Ну що ж, повернулися в студію. Доброе утро, Ленур уже ближе. Наслаждайтесь кофе. Іра ваше труками. Ми уже говорили о том, что сегодня в 4 часа вечера в 16.00 кому удобней в галерії Лісовідград Персональная выставка Лінура. Немножко наверное подробнее нам хочется всем узнать, что это будет за выставка, в чому її особенность. Как таковой особенности в этой выставке, наверное, особой нет. Выставка называется Февральский прорыв. Это название родилось довольно спонтанно, подумав вместе с галереей. Мы пришли к этому названию. Я подумал, что вполне позитивное название, где-то даже символичное. В целом выставка это работы разных лет за последние три года, написанные в одном стиле, одновременно отобранные, которые написаны в одном стиле преимущественно пейзажи. То есть там разные страны, как бы солнце, юг, как-то вот радость в целом. Тепла, тепла уже хочется, нас да, да. уже все чекают. Чему убрали самый Кировоград? А так опять же как-то спонтанно сложилось. Я в интернет-просторах, так сказать, через общих знакомых как-то нашел галерею, вот связался с ней, мы как-то так сразу подружились. Все взаимно, и вот таким образом я оказался в Кировограде. Уже не первый художник, который очень-очень легко сходится с галереей Лиссовиград, очень много выставок там проходит. Первое впечатление в Кировограде твоей. Ты уже сумел да, прогуляться. Да, погода не портит сумел. впечатление. Нет, отличная погода. Я вчера как раз подъезжал к Кировограду, засыпала снегом, хотя я выезжал из Харькова, было сухо, уже uh -huh. все растаяло. А тут как раз уместно, так вот, как в сказке, такой маленький, действительно компактный городок, достаточно уютный. Этот снежок хлопьями сыпет. Меня вчера еще угостили, опять же, вкусным кофе э, в известной кафешке тут на Карла Маркса, недалеко, ну, в центре. Так что все как-то так вот сказочно происходит. Ну, это приятно. Я уверена, что у Кировоградцев сегодня будет приятные впечатления от выставки, от картины, что так само с таким вони настроем и позитивом выйдут уже из галереи Елисавет Вы молодой художник, как ни крути, и по возрасту, и в принципе, не так много, ну, вы принимаете участие в достаточно большом количестве выставок, но относительно недавно. Чье мнение на ваше творчество оказывает самое большое влияние? Ну, скажем так, что я придерживаюсь своего мнения изначально. А как бы есть, скажем, коллеги-художники, которые привлекают как-то своим творчеством, и это по-особому, по-своему, точнее, может вдохновлять вот к новым каким-то поискам, экспериментам. Вот как бы, скорее так. Багато сегодня молодых художников в Украине, которые так вот пишут картины, ездят по местам и показывают свою творчество? Я думаю, что достаточно. Нема никакой такой спилки, когда вы собираетесь, обговариваете какие-то там проблемы, питаения, строите, возможно, какие-то спиральные экспозиции. Бывает это такое, бывает. Да, находимся, опять же, с друзьями с коллегами, художниками, делаем групповые выставки совместные. Ну чаще получается в моем, в моей практике это персональные скорее выставки. Вот. а так вполне. Это какие-то даже за рубежом могут быть коллективные выставки, я с удовольствием на них участвую. Как, как, приходит, не знаю, задумка? Как приходит идея к той или иной картине? По-разному. Бывает, я что-то увижу, как-то вот, опять же, наблюдаю, запоминаю, пишу. Или же с натуры, или же по впечатлениям. Опять же, бывает спонтанно. Сидишь в мастерской и вспоминаешь что-то там, что-то там где-то когда-то видел. Или просто какая-то ассоциация там по прочитанной книге, опять же, может быть такое. У нас, між іншим, є фотографії, ми їх зараз прямо можемо подивитися. Це роботи, які ваші, це ваші роботи, так? Да. Дуже яскраві. Дякую. Ви говорили про, про сонячне щось, але я не думала, що настільки яскраво. І справді вже дуже скучаємо за такими кольорами, за, за чимсь таким теплим. наступне. Є якась особенна для вас картина? Ваша, або ж кого-то із країн? Скоріше, вот, ні. Скоріше, ні. Все, да, все родные. Каждая, все каждая картина, да, это какой-то, опять же, опыт в жизни, какие-то находки. И в каждой картине есть какие-то свои приятные моменты, какие-то открытия для себя же. Поэтому выделить какую-то одну конкретную, особую картину я не могу на сегодняшний день. Сколько будет действовать выставка ваша? Где-то около месяца. Около месяца. Точно три недели, могу сказать. Ну, я думаю, что все сходят, все желающие, все наши телезрители, которые э, сегодня почему-то проспали, либо же уже убежали на работу. Э, я думаю, что все посетят галерею «Советград», все знают, где она находится, улица Пашутинская, друзья. Я думаю, что огромное количество мероприятий, которые там происходят, это самая, э, что ни на есть, лучшая реклама для этого замечательного такого вот я не знаю даже выставочного э, центра для и огромной э, такой творческой площадки для всех молодых художников. Огромное вам спасибо, Ленур, за то, что э, приехали э, в Кировоград, за то, что делитесь нам своим творчеством, э, творческих вам успехов и э, осуществления всех планов. И вдалую сегодня вам зустречи с Кировоградцами. Дякую. Надеюсь, что да. Надеюсь, что Кировоградцы э, еще раз подчеркнут э, все колоритные странички, все колоритные стороны нашего города родного. Спасибо. С удовольствием да. буду всех увидеть на выставке. Действительно, приходите. Друзья, мы двигаемся дальше. Не переключайтесь.